Делай от руки, делай вопреки, мир переверни, но стиралку почини. В каждом наброске, в каждом черновике я искал рабочее сопротивление. Резистор на этой плате. Теперь меня поздно спасать, теперь меня будут бить. Я подключил не так, какой же я дурак. Но теперь зарплаты не станет. Я буду жить на вокзале, вспоминая ее плата.